Петровичу Лукичу, Кузьмину. Вот, мне хотелось с ним проститься как бы по-дружески, мы с ним с 87-го года, в общем-то, знакомы были. И сел я и думаю, надо написать песню в духе Лукича. Ну, как написать? Вот. Но, тем не менее, так меня торкнуло, и толкнуло, и возникла такая простая вещь, а в голове звучала Долгополов Женя. Иногда любил, говорит, ну вот Лукич, ну вот у него тексты что, холода, борода, вот и все тексты. А вот как запоет, вообще. Убегает дальше, сияет солнечный огонь, а на земле красивее деревьев, и люди бьются со счастливыми, которые от души крик. Трудно в шкуре героя, тяжко ноша изгоя, любого одушевляет успех. Никто не хочет быть столяржем, и люди бьются со счастливыми, которые от души крик. И от котлы устремлени, гремят шаги по колени, под радугой спасительных идей. И невозможно сделать сразу всех лучше, и люди бьются со счастливыми, которые от души крик. Так стучит по крышам, ветер убегает вдали выше, сияет солнце.